Приветствую вас, дорогие подписчики и гости канала. Хорошего настроения, побольше позитивных возможностей. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписки. Конечно, особенно благодарю за донаты. И да пребудет вам многократно. Итак, давайте-ка посмотрим. Стучит, гремит. То есть то, о чем вы очень скоро узнаете, и то, что очень скоро случится. Итак, стучит. А чё это так-то все прям плохо-то, аж страшно стало? Смотрите, в данный момент, видимо, у вас есть ситуация или обстоятельства, о которых вы предпочитаете даже не думать. Вам кажется, что это все крах, конец, что все рушится, нет почвы под ногами, куда больше дальше двигаться вообще неизвестно. Так вот, а стучит — это то есть то, что со дня на день вы узнаете, действительно, вы получите информацию, которая вам очень подробненько объяснит, что вообще происходит и почему вы пребываете вот в таком состоянии. Так? Кто бы сомневался. Информация, конечно, будет именно о том, что вас обманывают. За вашей спиной плетутся очень-очень действительно серьезные интриги. И делается это скрыто, тайно. Всего лишь навсего для того, чтобы вы кому-то дорогу не переходили. Кто-то считает, что вы можете получить легко и непринужденно по каким там причинам, понятно, расклад короткий, то, что хочется получить людям, которые эту ситуацию вам подстроили. А что же тогда гремит? А эти люди в собственных кознях же и запутаются. Случится такая история, что, но тут благодаря, вы с этими людьми где-то очень плотно соприкасаетесь, либо по работе, либо что-то связанное с вашим заработком, да, и вот тут случится такой момент, когда перед вами откроется очень хорошая возможность, а люди сильно поспешат эту возможность у вас забрать, и как раз-таки вот здесь это все и обнародуется, вот просто откроется. Батюшки, я же говорю, скорее всего, тут и магичь не стесняются. Ну да, чтобы вы были в тупике. Мгм. Так вот, гремит то, что эти люди сами захотят с вами заключать договоренность, прийти к какому-то соглашению. Но имейте в виду, как только это все обозначится, ни в коем случае с этими людьми договора заключать нельзя. Иначе вы просто надолго застрянете в подвисшем состоянии.